Приветствую вас, друзья, подписчики, мои дорогие, те, кто первый раз зашел на этот канал. Меня зовут Виталина Таро, и сегодня это гадание для вас. Посмотрим, что спешит в вашу жизнь, что стучит, что скоро случится, что на пороге. То есть такие вот пороговые события, скорые, быстрые. Если эта тема вас интересует, оставайтесь с нами и посмотрим, что покажут карты. Хочу только заметить, что Таро все-таки это не точная наука, не такая, как математика либо физика. Она отвечает на вопрос, что случится, что будет, но временные рамки могут не совпадать с нашей земной реальностью. Это первое. И второе, также, поскольку онлайн-расклад все-таки направлен для просмотра многочисленной аудитории, вы должны понимать, что не все то, что будут показывать карты, может относиться именно к вашей жизни. Поэтому, если вы, например, услышите для себя что-нибудь не очень приятное в этом раскладе, то постарайтесь не думать об этом и вообще лучше выбросить все это из головы и сказать себе, что все это не мое и не меня касается. И все будет нормально. Займитесь чем-нибудь другим, и это будет самое правильное решение. Итак, если вам интересно послушать, если вам ничего не мешает, если вас ничего не отвлекает, ничего не напрягает, то сейчас и начнем мы гадать. Сегодня будет два варианта. Будем смотреть на картах. Как всегда, предлагаю вам, конечно, послушать два, но поступайте так, как угодно вам. Выбирайте то, что вам подсказывает ваша душа и ваше подсознание. Два варианта и основной вектор. Будем смотреть на Таро Ленорман. Совет, карты совет, то есть на что обратить основное внимание. Достану из колоды послание феи Дорин Винчи и дополнят события расклада карты Ленорман «Старый стиль». Итак, начнем. То есть, если вы готовы, если вам ничего не мешает, не отвлекает, то сейчас я потасую карты, выложу два вариантика. Вы себе выберете, и мы начнем. Так. Ой. Так. Я, конечно, карты уже тасовала, но немножечко еще перед тем, как вытащить карты, разложить варианты, еще тасанула раз. Так, ну что, друзья, сейчас я выкладываю из колоды, выкладываю по 3 карты на каждый вариант. Они будут основными определяющими картами, которые покажут основной вектор событий. Так, это для первого варианта. Что спешит, что стучит и что случится для вас. И для второго. Что спешит, что стучит и что случится в вашей жизни. Так, в ближайшем будущем, Близкие события. Ближайшее будущее может наступить внезапно через 2 дня, через 2 недели, либо срок до 2 месяцев, потому что время не совпадает. Время тонкого мира и земного мира не совпадает. Выберите себе вариант. Ну что ж, я думаю, что вы уже определились. Я пока что вот сюда отложу вот этот вот вариант. Пусть он лежит, и буду открывать первый. Первые основные 3 карты. Что нам здесь? Так, вам видно? Первая карта выпала смерть. Вторая карта двойка кубков. И третья картиночка, карта жрица. Жрица, какая красивая здесь, приятная, прелестная, будущая невеста, жрица. Хороший посыл здесь несет карта жрица. Я могу так сказать, здесь и смерть, и двойка кубков, и верховная жрица. Это хорошее такое предсказание для кого-то из вас. Вас ожидает преобразование в личной жизни.
будет какая-то удача, связанная с тайной чувств по жрице и двойке кубков. Или какой-то человек, какой-то мужчина откроется вам, ну, с какой-то иной по карте смерти стороны, да, по-новому как-то вот раскроется, чем очень вас удивит, обрадует и наполнит такой вот жизненной силой, да, когда вы уже будете уверенно смотреть в будущее, или это есть какой-то тайный поклонник, возможно, сейчас, даже сейчас у вас есть какой-то тайный поклонник, который скоро признается вам в своем чувстве по двойке кубков, и это будет для вас таким вот неожиданным, очень приятным сюрпризом. Даже не то, что вот неожиданно, а таким вот каким-то вот, ну, шокирующим. То есть вот у вас появится примерно такое ощущение, что вы скажете себе, ну вот могла подумать, да, вот могла подумать там на одного, ну могла подумать на другого, там на третьего, на пятого, на десятого, но уж вот на этого человека вот я никак не могла подумать, что он питает ко мне чувства. То есть двойка кубков плюс жрица, да еще и с картой смерти, это вот вы будете удивляться. Это такие вот приятные любовные хлопоты и удивления. Стоит отметить по этим трем картам, да, что какому-то человеку, я так думаю, что есть в вашем пространстве какой-то человек, какой-то мужчина, которому вы очень-очень уже, вот особенно по карте вот этой вот, да, очень давно не безразличны. Притом не безразличны серьезно. Вы для него очень такая вот женщина не пустая, такая вот особенная какая-то женщина, можно сказать, судьбоносная, да, то есть та женщина, которую он должен был встретить в своей судьбе, потому что над ним здесь карта вот смерти, женщина над ним, да, как судьба, как неизбежность какая-то над ним, а с вашей стороны по жрице здесь такое вот полное невмешательство в его жизнь и в его личные дела, то есть с вашей стороны отстраненность, то есть он про вас думает, а вы даже как-то можете быть отстранены, а возможно и не знать об этом. Или это может быть для кого-то из вас будет вот новое, совершенно новое знакомство. Здесь смерть и двойка кубков, благодаря которому начнется уже у вас новая глава, новая история в вашей жизни. То есть в вашей жизни вот что-то грядет на смену старому, и эти события не заставят себя ждать. То есть это близкое, такое вот близкое время. На событийном уровне, вот если вы, например, молодая особа, как здесь показано по карте, да, которые еще ни разу, возможно, не были замужем, то можно сказать, что вот скоро вы встретите какого-то человека, с которым двойка кубков плюс жрица, даже продолжите свой род. То есть можно сказать, что мужчина, встреча с человеком, который будет годиться вам в мужья. Для более зрелой женщины это тоже судьбоносные такие вот карты, поэтому судьбоносная встреча с мужчиной, который будет нуждаться в вас буквально как ребенок нуждается в материнском молоке по двойке кубков. То есть вы ему, женщина, будете точно уж по судьбе, и с ним у вас большие шансы начать новую историю, новую главу своей жизни. То есть карты хорошие, готовьтесь к каким-то новым событиям, связанным с личными отношениями. Здесь очень такой вот большой посыл идет на, серьезный посыл идет на личные отношения. Так, давайте посмотрим карту совета. Карта совет. Что нам здесь скажут карты в качестве совета? Что вам хотят сказать высшие? Это не карты, это высшие силы. Что они вам хотят? Какой совет хотят они вам дать? То есть на что вы должны обратить внимание? Здесь карта «Выразить индивидуальность». Интересная такая вот карта. Написано: «Позвольте истинному Я проявить себя во всем блеске, потому что вы достойны восхищения». Ну, это так, конечно. Но вот что такое индивидуальность? Индивидуальность – это, как можно сказать, как отпечаток пальцев человека. Это как отпечаток личности. Как нет одинаковых отпечатков, так и индивидуальность у каждого из нас своя. Значит, для кого-то, для какого-то мужчины в скорости
То есть в чем-то вы будете отличны от других. Вот в чем-то он увидит у вас какую-то неповторимость. Может быть, это будет ваша черта характера вот по этой карте, да? Может быть, это какая-то ваша личная манера общаться, то есть вот манера поведения ваша. Может быть, манера готовить еду, может быть, это стиль одежды. Но у вас обязательно есть то качество, которое вас отличает от других и выделяет из толпы. И подумайте над этим уже сейчас и делайте то, что вас подчеркивает, если мы уж говорим о том, ну вот какой нам совет дают высшие силы. То есть сделайте то, что вам по душе, да, то, что вы чувствуете, а не то, что вас сливает с другими людьми. И делайте то, что свойственно вам, да, то, что дано вам природой, а не то, что другие, может быть, хотят от вас или навязывают вам. Например, если вам хочется выразить какое-то свое мнение в связи с чем-то, в связи с каким-то вопросом, может быть, это даже связано с работой, то каким бы ни было ваше мнение, но вот возьмите и скажите. Скажите то, что вы чувствуете сами. Скажите то, что вы думаете сами. И не думайте о том, что подумают про вас или что скажут о вас другие люди. Потому что такое, возможно, такое вот смелое ваше действие только придаст вам, ну, так скажем, некого колорита, да, и вызовет уважение со стороны других людей и даже уважение со стороны, большее уважение со стороны человека, который может быть, вас интересует или который как-то интересуется, может быть, сейчас даже уже вами. И это побудит быстрее его к действию. Да? То есть зачем-то нам дает вот такой вот совет высший мир, да? То есть выразить какую-то в чем-то свою индивидуальность. Ну, если, например, этот человек касается вашей работы, да, то есть вдруг какой-то мужчина где-то там работает, где и вы, и вот мало ли там какая ситуация, и вы что-то высказали, слух пошел, и он услышал, и думает, какая умная женщина, и быстрее к вам начнет как-то проявлять себя. Или, например, человек из вашей местности, или это человек из вашей среды общения. То есть этим своим качеством вы можете быстрее привлечь к себе внимание. И наоборот, вот если вы, например, чувствуете, что что-то не можете сказать, вот, ну не дано вам, допустим, да, такой вот черты красноречия, вам говорят, вот скажи, ты должна, ты обязана, вот вы делаете то, что вы можете, вы делаете то, что свойственно вам, и не следуйте советам других. Не можете, значит, не нужно и напрягаться. Молчите и все. Значит, вот ваше молчание – это ваше золото. Вот на это тоже говорит карта жрица. А молчание бывает так, что во 100 крат действеннее всяких любых слов. И тоже побуждает других людей на активные действия и, возможно, побуждает на то, чтобы именно подчиниться вам и ну, обратить на вас внимание. Так, ну что ж, давайте посмотрим, еще дополним картинки. Ой, что-то я карты не повыкладывала. Сейчас немножечко тасанем их. Так, ну что? Что нам здесь покажут карты? Дополнение, да? То есть раскрываем. Карта облака. Карта облака. Что-то связано с темноволосым каким-то человеком. Карта плетка. Ну вот что здесь вот, например, можно сказать? Конечно, карты могут показывать на того человека, которого вы сейчас вот в данный момент знаете. Может быть, кто вам даже и не безразличен. И этому человеку тоже, как я думаю, вы тоже не безразличны. Но мужчина действует как-то так, знаете, ну не так, как вам хотелось бы по жрице. Да? Здесь присутствуют какие-то двойные стандарты, и своим поведением туча и метла он мало что дает вам, кроме страсти и ожидания. И, скорее всего, может вести, вот особенно по этой карте, какие-то свои инсинуации. Да? То есть он хочет внушить вам какую-то свою правду, ну, в которую очень хочет, чтобы вы верили. Поэтому тоже подходит вот эта вот карта выразить индивидуальность.
Может быть, это и есть та подсказка в отношении какого-то человека. Может быть, вам, как женщине, да, по жрице, следует просто взять и бах, и опустить перед ним шлагбаум перед его носом. Если у вас есть, например, такой вариант, вам стоит очень хорошо и очень серьезно над этим подумать, и не стоит по вот этой вот карте смерти, карта жрица, абсолютно не стоит бояться его потерять. Я вам точно могу сказать, что далеко он не уйдет и не потеряется. А вот в ваших отношениях может быть то, что неприемлемо лично для вас. Да, здесь и эта карта, и это, да, и в принципе это на сегодняшний день эта карта говорит о том, что есть какие-то неприемлемые для вас вещи, нежелательные вещи. И вот ваша смелость именно подвести вот эту вот черту, да, может в корне переменить его поведение, а не действовать привычным способом по тучам как-то вкрадчиво и туманно. По крайней мере, для вас это точно вот, будет возможность очистить свое жизненное пространство для ясности или для того же самого нового мужчины, который, может быть, по тучам уже не за горами и вскоре появится. Но что здесь еще вот может быть, да, вот на что я бы хотела обратить внимание, что вполне возможно, что у кого-то из вас на данный момент даже есть два поклонника. На это указывает карта двойка кубков, потому что здесь двое детей прильнули к женщине, и каждый ее хочет, и каждый ее любит. Но один мужчина может не проявлять себя из-за другого, а с другим человеком вы по карте смерти и тучам, и жрице тлеете как-то во времени. То есть отношения могут быть, но они такие вот тлеющие. Да? То есть ничего нового не происходит. Поэтому другой человек не проявляет, а с одним, получается, ничего нового не наступает. Поэтому здесь вам тоже, в принципе, по смерти вот выразите индивидуальность и по карте смерти проведите какие-то радикальные реформы в своей жизни, какие-то примените радикальные методы. И это вам поможет очистить свою энергию, так скажем, свое пространство для приема положительного. То есть или он исправится, или это другой человек как-то быстро проявится. Если, например, у вас нет совпадения с тем, что я сказала, то тучи и кнут и метла это спешит к вам в жизнь и смерть вдобавок, да, какое-то новое страстное знакомство с темноволосым мужчиной, который может быть издалека, и притом скоро, потому что смерть, она указывает на неожиданные и быстрые такие вот события, которых не избежать в ближайшее время. Это может быть как и через 10 дней, там, через 2 недели, через месяц или даже через полтора, ну, максимум через полтора. То есть это очень такие вот скорые, быстрые события, и часто карта смерти показывает на зиму и неожиданное событие. Так, ну что, давайте еще дополним, что здесь у нас. Карта собачка, замечательная здесь выпала карта. И карта кольцо. И карта кольцо. Прекрасно. Вот можно так сказать, да, что либо тот человек, который вам не безразличен, он прозреет и по смерти, вот именно он прозреет и поведет себя уже совершенно по-иному, потому что смерть – это иное, что-то иное в человеческом характере проявляется по-другому. И он научится держать свое обещание, собака плюс кольцо, и последуют от него какие-то конкретные действия. Или это в вашей жизни зреет вот уже новое какое-то страстное знакомство, и в котором очень может быть заложен фундамент для хорошего такого вот будущего. Во-первых, по собаке этот человек будет себя вести предсказуемо, открыто, доверительно. Он не будет на себя напяливать никаких масок, не будет никаких у вас в отношениях темных пятен, тучи, никакой не будет неопределенности, недосказанности, неясности. И с этим человеком вы уже будете точно чувствовать себя открыто и свободно. А не так, да, когда вздумается ему
и чувствовать себя где-то как-то на вторых ролях по жрице, да, то есть потому что человек поступает так, как сначала надо делать ему, а потом уже вспоминает про вас. Потому что кольцо и собака, вот это символ равновесия, символ гармонии в паре между двумя людьми. И также крепость союза, то есть особенно кольцо, это крепость союза. Это вот кольцо и собака, это товарищи по духу, по взглядам, по помыслам. Это такие вот отношения, основаны и на страсти, и на доверии, и на взаимопонимании, и по любви. Так, ну и последняя карта завершит расклад. Что нам здесь покажут картиночки? Да, карта развилочка, развилка. Но развилка, вот точно можно сказать, что в своей жизни сейчас, в вашей судьбе, вы доходите до какого-то перекрестка. И скоро вы обязательно окажетесь перед каким-то выбором в своей судьбе. Скорое, быстрое событие. И это, конечно же, будет связано с мужчиной. По ней, конечно, по развилке вы можете и дальше продолжить идти уже своей проторенной дорогой. А тут все зависит от ситуации, которая есть у каждого из вас в жизни. Но вам нужно будет прислушаться, обязательно прислушаться к своему сердцу, к своему разуму, потому что один путь по развилке может быть для вас очень счастливым, а другой, ну, не очень или получится как всегда. Но смерть и двойка кубков – это такие вот серьезные карты, они намекают на новое знакомство, на нового человека в вашей судьбе. А также еще развилка говорит о том, что новый человек, он может жить где-то на расстоянии от вас и отличаться от вас чем-то по характеру. И выбор вот по развилке, еще в чем может быть выбор? Может быть, у вас и нет никакого другого человека, да? А вот при встрече, при знакомстве, если выпадает развилка, а это всегда выбор, то это, например, вот или он, или работа, да, или он, или друзья, или он, или родина. Вот где-то так. И может жить он где-то в отдалении. И смерть тоже указывает на то, что будут какие-то в вашей жизни радикальные какие-то изменения, радикальные какие-то события. Вот когда вы действительно по развилке окажетесь, ну, перед таким вот, ну, задумчивость, вот выбор, да, когда вот, а что будет дальше? Вот так вот. Вот такой вот был для вас расклад, для тех, кто выбрал первый вариант. А сейчас вот как вот сделали вам совет высшие силы, выразите свою индивидуальность, старайтесь вот лишние мысли отпускать ненужные, ни о чем не думайте, займитесь сейчас собой, посвятите сейчас вот время себе и делайте то, что интересно лично вам, занимайтесь творчеством, занимайтесь, может быть, каким-то рабочим процессом, может быть, уделите время себе, своему стилю, своему имиджу, своему дому, там, близким людям и так далее. Если вы, например, чувствуете связь вот с тем вот пространством, да, с мирозданием, со Вселенной по жрице, можете даже провести для себя сеанс гадания. И высшие силы, конечно же, дадут вам правильные ответы на ваши вопросы. Запоминайте сны. Особенно вот в эти дни, да, в рождественские вот эти вот святки, аж до 19 января, потому что они могут быть вещими. То есть вот сны могут вам действительно указывать на судьбоносные события, судьбоносные моменты. Можете загадать сон от с четверга на пятницу. Вот я знаю один, наверное, все знают, да, вот, и просто вам напоминаю, что вот когда вы ложитесь спать с четверга на пятницу, то так и скажите, что четверг со средой, вторник с понедельником, воскресенье с субботой, пятница одна, и я молода одна, по-моему, лежу я на Сионских горах, 3 ангела в головах, один видит, другой скажет, третий судьбу
подскажет, или третий судьбу укажет. Вот такое вот ложитесь спать. До 19 января можете по четвергам загадывать такие вот сны. И вам приснится вещий сон про вашего суженого. То есть четверг со средой, вторник с понедельником, воскресенье с субботой. Пятница одна, я молода, одна, лежу на Сионских горах, 3 ангела в головах, один видит, другой скажет, третий судьбу укажет. Вот так вот скажите и ложитесь себе, засыпайте. Вам приснится ваш будущий суженый. И сейчас в эти дни просто живите, наслаждайтесь жизнью, отдыхайте во время рождественских праздников, пусть ваша душа наполнится чистой, светлой энергией, потому что сейчас пространство открыто. И скоро по жрице ваши дела сами поправятся, сами по себе, без вашего участия. Вам не нужно даже будет ничего предпринимать, только лишь подумать и сделать для себя самой по сердцу, либо даже по уму выбор. И большие-большие неожиданности в вашей судьбе уже не за горами, но какой-то все равно вам придется делать выбор. Вот такие вот сегодня, дорогие мои дамы, были для вас. Такой сегодня был первый вариант для тех, кто выбрал, вернее, расклад для тех, кто выбрал первый вариантик. Так, ну что, и раскладываем второй. Что здесь покажут карты по второму варианту? Что покажут карты по второму варианту? Первая карта — пятерка пентаклей. Вторая карта — шестерка пентаклей. И третья — восьмерка пентаклей. Одни пентакли вам выпали. Значит, в деньгах повезет. Скоро выйдете из какого-то затруднительного положения, потому что выпали одни пентаклевые карты. А пентакли — это все то, что касается материальной жизни, денег, работы, быта, ваших земных дел и также ваших земных желаний. Пентакли — это то, что я хочу видеть, то, что я хочу держать в руках, обладать. Поэтому у вас на пороге перемена материального положения в лучшую сторону. Когда все мы знаем, да, когда деньги есть, то, как говорится, деньги — это пища. Когда они есть, значит, мы можем строить планы, покупать себе вещи, получать удовольствие, чувствовать себя уверенно в жизни. Денег нет, нет пищи, значит, нет возможности себе что-то позволить. Так вот, скоро, можно сказать, что у вас добавится новая пища для жизни. А значит, будет прибавка какая-то в ваших доходах, и вы сможете позволить себе больше, чем могли позволить себе вчера. Это может быть связано, конечно же, с заработком, с вашей работой. Либо в скорости вы получите какие-то, может быть, выплаты, да, в связи с окончанием какого-то, может быть, проекта, да, по восьмерке пентаклей, какого-то дела. Или, может быть, поступите на хорошо оплачиваемую работу, подпишите новый контракт. Или вас повысят даже в должности. Очень хорошие карты. В материальной сфере вам идет прибавка точно, благодаря которой у вас, можно сказать, развяжутся в жизни руки. Скоро вы преодолеете вот этот вот сложный период и даже, может быть, позволите себе отдохнуть. Облегчение, конечно, может наступить в связи с окончанием каких-то ваших обязательств по выплатам. Например, сможете закрыть кредит. И если вы не сможете полностью закрыть кредит, значит, вполне возможно, большую часть закроете. То есть, может быть, даже вам кто-то в этом посодействует и поможет. Но больше, конечно, вот эта вот средняя карта, она показывает что вам идет расположение или внимание со стороны какого-то человека, какая-то помощь. Этот человек может быть вам нужным в жизни, полезным и очень даже таки приятным. Это будет или помощь на работе, или поддержка, но связана с каким-то свиданием. Или, может быть, даже вполне удачным новым знакомством. Будут какие-то достижения для вас. Вот карта на это показывает. Это какие-то бонусы. Вот вы прям получите какие-то бонусы. Но
что для вас вот важно, не распространяться среди знакомых о своих каких-то достижениях. Ну, о том, что что-то у вас получится, потому что в вашей жизни, вот по этой карте, по пятерка пентаклей, есть какие-то посторонние люди, которые хотят того же, чего хотите и вы. И которые, возможно, только и ждут, чтобы вы ошиблись. Поэтому если вы будете, не то, что если вы будете иметь, а вы будете иметь, но то, что вы будете иметь, или то, что вы будете знать, или то, чем вы будете владеть и распоряжаться в скором будущем, должно оставаться с вами, да, то есть не хвастаться, чтобы злые языки вам не навредили. Это может касаться как сферы личных отношений, так и работы, потому что есть люди в вашем окружении, которые, если что-то узнают про вас, да, то будут рады по шестерке пентаклей языком почесать, чтобы вам навредить. Так, ну хорошо, давайте еще выпросим карту совета, да, то есть какой совет вам хотят дать высшие силы. Очень важно, да, какой совет. О, здесь карта выпала день рождения. Интересно. День рождения. Ну, хорошо, если у вас скоро день рождения. Может быть, действительно что-то связано с вашим днем рождения. Если, например, ваш день рождения в ближайшее какое-то время, в январе месяце, это может быть до конца января, даже можно допустить, вот январь-февраль, ваш день рождения может быть как в январе, так и в феврале, то, возможно, вполне возможно, действительно, в этот день исполнится какое-то заветное ваше желание. Потому что здесь написано, что ответ на вопрос будет получен в день вашего рождения. Интересная такая карта. Запомните. Может быть, это будет какой-то подарок, да? Может быть, это какой-то будет звонок. Или какое-то предложение в день своего рождения вы получите. А может быть, действительно даже какое-то новое знакомство, очень вполне удачное для вас, с каким-то человеком, который, ну, может быть, вам даже опорой в жизни. Поэтому, если вы, например, вот в поиске партнера, если у вас нет молодого человека, нет мужчины в пространстве, то желательно вам свой день рождения отметить где-то на людях, да, то есть в кругу, где-то там, вот за пределами своего дома, а не дома среди четырех стен. Но может быть, конечно, удача быть связана и с днем рождения кого-то из ваших близких, например, знакомых, каких-то коллег. Вас могут просто пригласить, какой-то круг людей, там будет какой-то мужчина. Так что принимайте приглашение на день рождения, и вас могут ожидать какие-то сюрпризы в связи с каким-то празднованием. Да? То есть и этот праздник может быть днем рождения. Также вот вполне возможно, что карта здесь намекает вам на то, что кто-то ждет, чтобы вы поздравили кого-то с днем рождения. Может быть, у вас есть какой-то человек, номер его телефона, может быть, у вас какие-то есть контакты. И вот он хочет, чтобы вы как-то написали. Он знает, может быть, да, что вы напишете ему, и в этот день как-то начнет. Он знает, что он хочет продолжить или начать с вами общение. То есть он надеется на вот этот вот день, что вы его поздравите, и у вас завяжется, так скажем, с этим мужчиной намеренно завязать с вами или продолжить общение. Так, ну давайте будем дополнять карты. Что нам здесь будет говорить? Карта букет. Что тут еще у нас? Карта башня. Интересные такие, интересные, очень интересные карты. Вот смотрите, ну букет это какое-то желание, какое-то приглашение тоже, кстати говоря, подарок. Башня – это что-то конфиденциальное, такое вот очень личное, такое вот ограниченное, закрытое, в которое нет доступа посторонним людям, но в которое можете быть по букету допущены вы. Если, например, вас волнует работа, вот если вас волнует работа, хорошая такая вот работа, это большая возможность получить одобрение на участие в каком-то деле, проекте, контракте. И вы будете допущены благодаря какому-то человеку, который может занимать большой пост и который не имеет прямого отношения к вам по башне, как-то далеко от вас,
но быть в курсе, что вы за человек, кто вы такая. Может быть, этот мужчина знает вас по какой-то старой работе. Может быть, знает по старым деловым каким-то каналам, по старым каким-то связям. Может быть, и за вас кто-то замолвит слово у какого-то большого лица. Вот такое может быть. Также букет и башня также указывает и на ваше личное, такое вот единоличное дело. Дело, бизнес. И наряду вот с этим букетом это будет у вас оживление ваших дел, оживление вашего бизнеса благодаря влиянию какого-то чиновника или какого-то давнего вашего знакомого, который может помочь вам либо деньгами, например, либо делом, словом, опытом или помочь вам какими-то своими связями выпутаться из какого-то неприятного, щекотливого положения, которое на сегодняшний день у вас еще может существовать. Для кого-то, конечно же, вот эти вот карты и вот это вот тоже, они указывают на какой-то интимный такой оттенок. И речь может идти о том, что либо вы сами впустите в свое личное пространство какого-то человека, либо какой-то человек впустит вас в свое личное индивидуальное пространство. Это такие вот личные, очень личные отношения без допуска в них посторонних лиц. Но отношения по букету и башне такие вот прочные и надежные. Может быть, это будет лично ваш выбор, лично ваше такое вот желание, да, не впускать зевак в свою жизнь. И это, в принципе, будет правильно. Также вот эти вот карты указывают на то, что с человеком у вас может быть какая-то разница. Может быть разница в возрасте, там вы или он старше вас. Разница по положению, разница по должности, разница вот расстояние какое-то может быть между вами, во времени разница. Для кого-то из вас вот уже есть в вашем пространстве какой-то человек, который знает вас уже давно. И этот человек намерен прислать вам даже какое-то приглашение. И даже может прислать деньги на билет. И он хочет вас видеть. Вот этот вот мужчина, он хочет вас видеть. И у вас состоится с ним встреча в недалеком будущем, если, конечно, вы этого захотите. Давайте посмотрим еще дальше, что здесь еще дополнит картиночки. О, карта змея. Давайте еще вторую кинем. Дом. Змея и дом. Ну, тоже хорошо. Отличные тоже карты. Вот какой-то будет результат. Вот змея сначала, потом дом. Вот так вот нужно. Вот какой-то будет у вас ощутимый результат. И хотя, конечно, у вас много завистников в жизни, это однозначно. Таких вот людей, которые могут вас подсиживать, сплетников, завистников много. Но по змее вы тоже очень умная женщина, очень мудрый человек. Вот вы женщина, которая наделены такой вот житейской мудростью. Вы знаете цену вещам, и вас не так-то легко обвести вокруг пальца, как некоторым может показаться. Вы по этой карте умеете очень правильно ориентироваться в жизни. Вы чувствуете ситуацию, у вас есть нюх, вы чувствуете момент, и вы умеете вот правильно, быстро принять решение в какой-то сложной, неординарной ситуации. Это редкое качество. Поэтому прислушайтесь тоже к себе уже сейчас и вытащите вот это вот качество из глубины своей души наружу, потому что скоро оно вам точно пригодится в общении с каким-то очень важным для вас человеком. Также вот что вы должны знать, да, что вы и сами умеете завладеть по змее сердцем мужчины и даже оставить в нем такой вот
ощутимый след. И даже если в своей жизни вы и переживали вот эти вот и горечи, да, и всякие такие вот неприятные моменты жизненные, то карты говорят о том, что есть некий человек в пространстве, который до сих пор не может, между прочим, вас забыть и выкинуть из своей головы, и выкинуть из своей жизни, потому что букет и башня больше всего показывает на нить прошлого. И карты здесь кому-то из вас хотят сказать о том, что в вашей жизни есть какой-то мужчина, в чьем сердце вы, как женщина, оставили неизгладимый след. Вот эти вот 2 карты, 3 карты, вот на это они показывают, да, и 4-я. Вот вы оставили след. И вот этот вот человек наедине с собой по этим 2 картам думает о том, как вот вернуть вот это вот утраченное башня с букетом, которое однажды уже между вами было. Вот так вот. А что касается нового знакомства, в принципе, по картам тоже может прослеживаться новое знакомство, но это знакомство, оно может быть либо на расстоянии, на таком дальнем каком-то расстоянии, либо в каком-то там здании, учреждении, но больше подходит на то, что вас могут познакомить с кем-то совершенно случайно в узком кругу людей. Какие-то люди вас могут познакомить с кем-то, притом сами даже не желая того. То есть ни у кого не будет намерений вас с кем-то знакомить. Просто так получится. Вот вы окажетесь в нужном месте в нужное время. И мужчина именно сам посмотрит в вашу сторону, а не в какую-то другую. И другая сторона, в принципе, по карте змея, тоже может там находиться и тоже может там быть. Как я уже сказала, что кто-то может быть по 5 пентаклей, тот, кто тоже желает иметь то, что имеете вы. Это как в деньгах могут вам завидовать, там в поклонниках могут вам завидовать, потому что у вас такая яркая, вполне может быть, внешность, притяжательная для мужчин. Вот так вот. То есть даже без всякого, да, то есть ни у каких намерений не будет, просто мужчина сам посмотрит в вашу сторону. И это должен быть человек благородный по карте Дом, даже состоятельный, может быть, мужчина, светловолосый, не черный, такой, ну, светловолосый, там, русый волос, вот так вот, темно-русый, может быть, каштановый. И этот мужчина влюбится в вас стремительно. Вот это вот стремительно у вас влюбится. Вот так вот ждите каких-то интересных событий в своей перемены, в своей судьбе. Такие важные. Вот ваша жизнь скоро станет более наполненной. Так, ну хорошо, давайте выложим еще последнюю картишечку. Что тут нам расскажет она? О, карта деревца, замечательно. Будете крепко на ногах стоять. Простите, у меня с горлом чуть-чуть не то, мне сложно говорить, так очень крепко будете стоять на ногах. Дерево это и привязанность, кстати говоря. И человек, на которого вы точно по дереву можете положиться, опереться. И по дереву тот, который может пустить корни в вашей жизни. И может пустить корни надолго. Вот так вот. И знакомство или встреча с этим человеком у вас состоится в очень скором будущем. Но при каких-то таких вот, ну, необычных обстоятельствах. Вот каких-то необычных, неординарных обстоятельствах. Интересно, что будет. Посмотрим, жизнь покажет. Ну что же, друзья, вот такие вот сегодня для вас были 2 варианта по картам. Такие карты показали события на ваше ближайшее будущее, а я желаю вам исполнения самых заветных желаний в рождественские праздники, и пусть удача не обходит вас стороной. С вами была Виталина Таро. До встречи!